Всем привет, дорогие друзья! В нашем сегодняшнем видео автомобиль Mazda Capella 2000-2001 год, кузов GF, по-моему. Ну, такого образца. Будем менять сегодня на ней тормозные колодочки. Вот такие будем ставить Bosch. Бери и вот так вот и ставь. Ценник у этих колодок мы отдали 1700 рублей. Как бы я считаю, для такой фирмы это недорого. Так что давайте их установим. Чтобы заменить колодки, откручиваем здесь вот болтик шестигранный. Тут ничего откручивать не надо. Сдергиваем его. Направляшка, которую надо будет смазать. Надо сдавить поршень. Сдавливать будем самодельной хренью. Такой вот. Колодок вообще не осталось. Все, колодки заменены, даже прокачивать тормоза не нужно. Просто надо немножко нажать, завести автомобиль, нажать несколько раз тормоз, они сойдутся и все четко будет. Так вот быстро, на другой стороне так же самое меняется. Так что, друзья, кому понравилось это видео, подписываемся на наш канал, ставим лайки, комментарии пишем. Всем пока! Наши Жигули лишь ведро с болтами, а для нас Росгос, автопром ВАЗ. Тут тазы валят, газ пол рубит вас.